Вы пришли в следующий раз. Короче, я делаю второй проект. Очень мощный и кочевый. Это будет вообще другое музло, которое будет вот так вот. Все будут прыгать вообще под него. В тачках будут вообще просто... Короче, я хочу кусочек дать, чтобы вы послушали, что это будет. Давайте, я вам вообще там кусочек 5-7 секундный, но вы поймете, какой это кач будет. Давайте послушаем. Было бы намного круче, если бы родилась ты. Волосы заколоты, рыжуха ниже бороды. Короче, кач будет нереальный. Я так хочу этот трек дать, но я вам приготовил его на зиму. Давайте зимой его послушаем лучше.